нас стройка. Строится автобусная остановка. Конечно, под вопросом, когда она построится. Денег уже нет. Кончились деньги. Зато сваи есть уже. Подземную коммуникацию уже начали делать и не закончили. Нашли огромные плиты и закончилась стройка. Плиты не вытащить. Или вытащить за большие деньги. Здесь у нас тоже стройка века. Эту стройку, конечно, быстрее закончат. Здесь только проложить уже осталось плиты, дорожные плитки. Вот эти выложить. И, возможно, уже и все. Если не кончатся опять деньги.